Идеи, применимые на практике. Их высказывали сегодня во время работы научно-практической конференции Ставрополь город межэтнического согласия и межконфессионального диалога встреча состоялась в Северокавказском федеральном университете. Мини-модели устройства государства. Так назвала свой вуз ректор Алина Левицкая. Все потому, что в СКФО обучаются представители десятков национальностей. Профессоры учебного заведения активно внедряют научные методики для их сближения. В основе русская культура. Университет благодаря федеральному статусу. Кто имеет право вносить изменения в образовательные стандарты. Так у студентов появилось три обязательных компетенции, одна из них – культура русскоязычной устной и письменной речи. Предмет сдают все без исключения выпускники. То, что ВУЗ выбрал правильный воспитательный путь, говорит, по мнению ректора Левицкой, и обращение президента к федеральному собранию, состоявшееся накануне. Я все-таки скажу словами прямо послание. Важнейшая тема, которая требует откровенного разговора в обществе. Это межэтнические отношения. Здесь фокусируются многие наши проблемы, многие трудности социально-экономического и территориального развития. И коррупция, и изъяны в работе государственных институтов, и, конечно же, провалы в образовательной и культурной политике, что зачастую приводит к искаженному пониманию истинных причин межэтнического напряжения. Мне кажется, вот с этими словами президента, ну, ни один мыслящий человек не может не согласиться, Право открыть работу площадки предоставили главе администрации Ставрополя. Андрей Жадов рассказал, нередко предложения, высказанные в ходе ставшей уже традиционной конференции, находят свое воплощение в работе городских чиновников. Сегодня в городе успешно работает программа безопасности Ставрополя. Ее запустили 8 лет назад и ежегодно модернизируют. Один из самых больших разделов программы относится к проблемам этнокультурного взаимодействия. Администрации только в 2013-м организовано более 50 этнокультурных мероприятий. Плюс к этому уже запущены ремонтные работы Дома дружбы еще 15 житель, лет назад он успешно функционировал в Крывом центре. В нем принимали зарубежные делегации, предоставляли место для встреч различным диаспорам и репетиции для творческих коллективов. Новый дом дружбы и, расположится и, в ДКС. Мы Вы выделили целый этаж, где будут вот, помещения для всех народов, для всех э, национальных диаспор города Ставрополя, которые будут собраны под одной крышей, что уже, на мой взгляд, является достаточно символичным. Работа эта закончится, я так полагаю, где-то во втором квартале 2014 года. Но самое главное, что мы начали двигаться вперед, то, что возродили старые добрые традиции, которые существовали в городе Ставрополе. Работу конференции начали с приятного. Первоначально мы наградил победителей двух конкурсов творческого для детей, нарисовавших мир на Кавказе и профессионального для журналистов. За лучшие теле- и радиоматериал главный приз получила журналист Крывого радио Наталья Фатеева. Лауреатами конкурса «Единство» стали корреспонденты Рен Ставрополь Ольга Блогина и телеканала «26 регион» Олеся Мелихова.